Всем привет, на связи Артем, собственник компании DriftMass, и в этом видеоролике пойдет речь о том, что мой пластиковый массажер скрипит, что делать. Мы нашли решение, мы очень быстро отреагировали на эту проблему, и в общем решение это обычная силиконовая смазка. У нас в команде люди купили как раз силиконовую смазку спрей. Но сейчас вот в этом видеоролике вы вот здесь увидите, как будет выглядеть фирменная смазка DriftMass. Она будет комплектоваться для каждой модели массажера. И вот даже первую партию на маркетплейсе, что мы пошлем, она будет уже сразу идти со смазкой. А попозже нам уже завод отгрузит наши экземпляры с брендом по смазке. Вот смотрите, проблема заключается на самом деле только в маленьком ролике. Мы ее на следующей итерации устраним, да, и вот он делает вот так. Вот. Сейчас я смажу и покажу вам, что это скрип уходит и все работает нормально и адекватно. Но здесь стандартная смазочка такая, да, с удобной штучечкой. Мы вытащили, собственно, как бы ролик. Можно нанести как вот сюда, да, то есть на смазку этой, да, чтобы здесь был. Можно нанести просто на сам ролик. Я немножко боюсь, потому что делаю первый раз. Но я вот сделаю прям по чуть-чуть, вот так. Много не надо, друзья, то есть, не нужно здесь что-то делать, нужно просто, вот, грубо говоря, убрать вот этот скрип, да, то есть промазать вот эти места и защелкнуть. Идеально, как Bentley. Друзья, вот так устраняется проблема, да, у нас просто будет не спрей, у нас будет такой маленький пакетик, вы также из этого пакетика потихонечку выдавливаете, там 5 грамм, этого будет хватать практически навечно, потому что силиконовая смазка не убирается даже водой, да, то есть вы смазали, у вас ролики постоянно смазаны, у вас ничего не скрипит, они легко выскакивают и заскакивают, нет никакого скрипа. Даже вот этот немножко такой дает звук, а вот этот ролик просто едет просто как по рельсам, то есть это очень легкое вращение, намного даже легче, чем по дереву. Поэтому приятного вам пользования. Друзья, жду ваши комментарии, пишите обратную связь под этим видеороликом. Я лично отвечаю на канале YouTube на все комментарии. Все, надеюсь, видеоролик был полезен. Ставьте лайк, колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, и подписывайтесь на наш канал. Все, на связи был Артем, всем пока.